Друзья, всем привет! Это новый видос. Надеюсь, что он выйдет. Вот. План какой? Я, купил уголь для костра и жидкость для розжига. И сейчас вот в этом вот месте я планирую развести небольшой костерок. Вот, соответственно, сейчас пойду нарву травы мокрой, потому что на улице дождь идет, вообще капец. Вот. Сейчас нарву траву, получается, выложу какой-то контур и уже в этот контур выложу угли, чтобы ничего, не дай бог, здесь не загорелось. В общем, получилось как-то вот так. Вот, сейчас вот в этот вот контур выложу угли. Я надеюсь, что, этого будет достаточно. Просто пол деревянный, я хер его знает. Блин, честно говоря, даже не знаю. Или можно траву так постелить и на саму траву, просто выложить уголь. Блин, даже не знаю. Но в любом случае, если вы это смотрите, то я уже решил, как сделать лучше. Сейчас я вам покажу. Вот. Уголь. Уголь. Сейчас буду как-нибудь мудрить. Я правда не знаю, может действительно лучше выложить на саму траву углей, чтобы нижние вот эти угли, которые будут лежать на траве, они чтобы не горели и не нагревали эту древесину. Потому что я не знаю, сколько это будет находиться. За это время угли, горящие угли могут поджечь, собственно говоря, пол. И здесь, хотя с другой стороны, это бесхозное здание, кому какое дело. Если тут в центре будет дырочка небольшая, да? Я сомневаюсь, что дырка будет, потому что, от углей, конечно, жар хороший, но не настолько, чтобы, я думаю, вот такую толстую доску расплавить. В общем, сейчас, наверное, выложу и уже включусь. А прикол еще в том, что вот напротив, там люди живут, вот как раз таки вон там вот. Вон, видите, огонь. Это вот люди живут. И они могут издалека подумать, что здесь какой-то пожар. И могут вызвать все службы. Милицию, полицию, пожарных, всех подряд. И вот это на самом деле мне не нравится. Еще вон там еще люди живут, получается. То есть, если я сейчас буду разводить огонь, и кто-то это увидит, это будет очень, не очень, так скажем, да? Так что я надеюсь, что никто не увидит. Даже если кто увидит, я надеюсь, там силуэт какого-то человека увидят и поймут, что это, не буду думать, что это пожар. Короче, не буду нагнетать, сейчас буду выкладывать угли. Разложил, развел, горит, тепло. И, кстати, не сильно так уж они светят. Я думал, прям видно будет. Даже мой фонарь поярче светит. Ребят, хочу посоветовать вам свой телеграм-канал, в котором выходят иногда смешные моменты, иногда интересные моменты. Иногда я делюсь просто с вами тем, что происходит в моей жизни. Так, недавно со мной произошла одна история касаемо телефона, который я купил по ошибке. В общем, можете сами все это посмотреть и послушать. Там есть кружок в моем телеграм-канале. Кому интересно, переходите и смотрите. Не забывайте подписываться. Также хочу попросить вас поставить лайк под это видео, потому что для вас это 1 секунда времени, а для меня это буст, который поможет мне в будущем развить свой канал, свой, возможно, какой-то бренд. Кстати, как вам идея выпустить собственный мерч, кружки или ручки, футболки, кроссовки? Я давно над этим думал, но
не знал, как это реализовать и как вообще к этому, с какой стороны подойти. Если у вас есть идеи, можете написать об этом в комментариях под этим видео. Я все комментарии читаю, и мне будет очень интересно почитать, что вы напишете. Может быть, вы какой-то дадите мне совет. Вот. Так что подписывайтесь на канал, все в ваших руках. Тем временем у нас угли начали заниматься, как-то правильно сказать. Могу вот так вам сделать. Вот. Я уже за кадром 2 или 3 раза, по-моему, сюда доливал жидкость для розжига. Вот. Сейчас они чуть более-менее, чуть подождем. И, в принципе, они уже дадут жар, и уже нормально будет, уже можно будет нормально греться. Знаете, что-то в этом есть. На улице идет дождь, ночь, горит костер. Что-то все-таки в этом есть. Даже не то, что где-то дома или в гостях, или на природе, а вот просто по сути заброшенный, ну, как это как бы не дом, но просто здание заброшенное, и ты тут сидишь тут один. Сидишь, думаешь о вечном, горит костер, греет тебя. Лайк, кому нравится такое. Кстати, дым появился. Я что-то об этом даже не думал. Хорошо, что у меня здесь все проветривается насквозь. Хотя бы не угорю. Но что-то про дым я даже что-то как-то почему-то не подумал. Да хотя, блин, я не знаю даже. Почему-то я не подумал. Вот. Это от часов зайчик солнечный. Солнечный. Вот это очень, кстати, парено в таких вот условиях, да. То есть, ну, сейчас-то окей, допустим, я тут в населенном пункте, но... Ой. Как бы вообще, вот такое, оно тебя раскрывает полностью твое местоположение. Вообще, если ты, допустим, планируешь от кого-то скрываться, там в лесу... Ой, извините. В лесу, например, или где-то еще, то все вот отражающие предметы, которые могут выдать твое местоположение, лучше снять, либо как-то закрыть, завязать. Короче, сделать так, чтобы оно не отражало никакой свет и не раскрывало твое местоположение. А дым тем временем заполняет комнату, но я надеюсь, полностью он ее не заполнит, потому что окно 1, окно 2, окно 3 и тут еще дверь. Это ужас. Дым заполнил комнату. Глазки уже немножко слезятся. Но он не будет здесь застаиваться. Это единственное, что радует. Он будет выходить. Но, сука, его много. Его уже много. И глаза уже слезятся. У меня, кстати, куртка почти высохла. В моментах чуть-чуть местами здесь влажно, но... Да господи. Ладно. Ой. Горит нормально. Ну, здесь не видно. Ой, блин, сорян. Ну, а что поделать? Просто я такой человек, что вот мне вот нравится что-то вот я такой человек, что, точнее, который долго, очень долго использовал одно и то же, то есть делал одно и то же в одних и тех же местах, а потом резко бац, и захотел что-то
ну, что-то, ну, такое, ну, необычное, так скажем, да? Вот. Раз уж я спалился, да. Немножко сегодня выпил я, вот. Но, да, господи. Но видос я планировал сегодня еще с утра. Какой-то видос. Я думал, нужно сегодня запилить какой-то видос. Ну и вот как бы появилось желание, потом возникла мысль, а почему бы это не записать, не заснять? Как бы, ну, костер в заброшенном доме, это как бы, ну да. Вот. И сегодня я решил попробовать что-то, ну, необычное для меня. Вот. Я еще костры не делал в заброшенных домах. Вот. Как бы интересно. Не знаю, будет вам это интересно смотреть или нет. Вот. Но, как бы, раз уж я спалился, так что, как бы, ну, если я дальше буду нести бред, либо запинаться как-то, ну, вы знаете, в чем проблема. Плохой, кстати, жар от костра. Я пока смотрел, сидел кадр, который вам предыдущий записал. У меня прям телефон нагрелся. Я даже его закрыл специально рукой, чтобы он не сильно нагревался, потому что... Кстати... Так, сейчас там машина едет, вспышку пока выключу. Как бы, вот, можете наблюдать. Люди ездят. Я что хотел сказать. Недавно у меня такая проблема случилась, что что-то я делал с костром. Уже не помню, правда. По-моему, то ли шашлыки мы жарили, то ли что-то. Ну, короче, телефон был недалеко от источника тепла. То есть костер это был. Вот, и день прошел, и все нормально, а потом на следующий, по-моему, день, господи, на следующий, по-моему, день я захожу в камеру, и мне нужно было что-то записать. Этот дым прям в глаза режет. Мне нужно было что-то записать, но я пока записывал вертикально, я не обращал на это внимания. Потом, когда мне понадобилось записать горизонтальное видео, я перевернул камеру и записал видео короткое. Потом решил посмотреть, как я обычно это делаю, когда записал кадр, нужно его пересмотреть на предмет ошибок или каких-то сбоев. И сбой обнаружился. Телефон был в горизонтальном положении, как и сейчас, а видео было вроде как горизонтальное, но оно записывалось вертикально. То есть оно было вертикальным, но оно записано было горизонтально. Я не знаю, как вам это объяснить. Но я это не снимал, ничего, ну, как бы, ну, вот. Потом я забил, думал, надо пойти к человеку, который занимается телефонами, чтобы он решил эту проблему. Прошел день, я все еще помнил об этом, вот, но мне просто некогда было. Вот, и потом на следующий день, по-моему, где-то вечером, даже не, ну, где-то после обеда, наверное, потому что я еще пошел к нему, к этому человеку, чтобы он мне помог. Я к нему захожу в магазин этот, то есть, к нему захожу в камеру, переворачиваю телефон, так, чтобы проверить, и все работает как должно работать. Я стою и не понимаю, что произошло и каким образом это случилось вообще. То есть я пришел с проблемой к человеку, а проблема решилась сама по себе. То есть что? Я ему объяснил ситуацию, он сказал, типа, ну, ты можешь просто сбросить настройки приложения камеры и все такое. Это все понятно, но мне непонятно одно, как оно вообще починилось само по себе. То есть не знаю, была у вас такая проблема или нет, можете написать об этом в комментариях, я почитаю все, я все комментарии читаю, можете обязательно написать. Вот, я вообще я стоял и просто хлопал глазами, я не понимал, что произошло с камерой, то есть я пришел с проблемой, а проблемы по сути и нет. Я ему сказал, типа, ну а что может быть? Он говорит, ну может там какой-то сбой и все такое. Ну, а я так понял, что
Когда я что-то я в телефоне делал около, то есть непосредственно рядом с источником тепла, то есть с костром. Я что-то делал, я точно не помню, не могу, врать не буду, но не помню. Вот я что-то делал в телефоне. И потом потрогал вот этот блок камер сам. И он был теплый. Вот. И прям нормально, не горячий, но прям сильно-сильно теплый. Я испугался, что там матрица расплавится или что-то еще, но на следующий день было все нормально, но потом вылез вот этот косяк. То есть получается, камера чувствительная, то есть ее матрица настолько к теплу максимально, что она может немножко мороснуть. Я думаю, если бы еще ближе к источнику тепла и еще дольше я бы держал камеру, то я думаю, что я мог бы попрощаться с камерой навсегда. Так что, вот такая ситуация у меня произошла. Будьте аккуратны и не пользуйтесь телефоном вблизи источников тепла. Тут, ребятки, я, по-моему, с закуской перебрал. Кальмар, чипсы, сухарики, там семечки где-то еще лежат. Семечки так, типа, на мало ли чё. А вот с этим я, походу, переборчил жестко. Ой. Сука. Это... Сука, вроде дыма здесь особо нет. Ох, елки-палки. Ну вот он так шпарит, это просто ужас какой-то. То есть я, допустим, хочу подойти к нему погреться, да? Ой, елки-палки. А он в меня дымом шмаляет. Ничего, как говорится. Ой, стерпится, слюбится. Кстати, я сейчас записывал предыдущий кадр. И у меня закончилась память на телефоне. А потом я его пересмотрел и понял, что кадр неудачный. Хорошо, что память закончилась, а то бы вы услышали, увидели, какую хрень я там несу. Вот. Ну, а все воля Божья, как говорится. А вот это не весело. Я надеюсь, он просто развернется и все. О, поехал. Надеюсь, ему нет до меня дела. Пу-пу-пу. Вы это видите? Видите это? Это пи***ц. Ох, ёб твою. Ебать, тушить что ли надо? Да ну нахер. Ебать, подожди, Валера, и мы так не договаривались. Валера. Мы так не тормозим. Ты чё, дядь? Ебать, в рот, я же, блядь, траву положил. Ты чё? Нихера себе. Где еще? Сюда, блядь. Ёб твою замку. Ошалеть! Ох, ёб. Ох, пиздец. Ебать, да ну. Блядь, дым пиздец. Еще трава нужна. Ошалеть. Ёб твою мать. Насквозь. Да ну нахер. Я же, блядь, специально про траву подложил, чтобы не сгорело нахер.
Господи, ёб твою заново. Бля, сюда что ли, не знаю, что делать-то. Трава мокрая тут есть, нет? Ай, блин. Пиздец. Дождь, по-моему, идет еще. Уже меньше стал. Блин, ты траву какую-нибудь накрутил. Ох, ёптую. Ебать, его в рот, нахуй. Туда. Давай. Ох, ёпт. Ёб твою. Я не думал, что так будет. Точнее, нет, я подозревал, точнее не подозревал, даже я думал. Да, я думал, что может такое быть. Но я не знал, точнее, я думал, что как бы я постелил мокрую траву, и она как бы не допустит этого. Но, блядь. Случилось то, что случилось. Так, дым вроде ушел. Пиздец. Я надеюсь там, ну хотя в принципе там внизу-то ничего нету. Внизу-то земля. Фу, ёб твою, а. Нихера себе, я тут еб... вот там тут кирпичи, да. Еще нужна трава. Охренеть. Вот это да. Чё, вот где еще? Чё взять-то, блядь? Все подряд брать надо. Честно сказать, не думал я. Ну, я не хотел. Вот что я хотел сказать. Не хотел я, чтобы так случилось. Тушить надо, тушить. Трава мокрая, в принципе. Думаю, поможет. Сейчас, если из-за меня тут пожар случится, это будет пиздец. Трава сейчас высохнет и загорится нахер. Так. Ух ты. Вот это да. Оно что-то трескает. Смотрите, обуглилось все. Ёб твою. Ну там, в принципе, кирпичи. Я надеюсь, что ничего страшного не произойдет. Сейчас вот сюда, если ударить, оно сломается и загорится дальше. А мне этого не нужно. Контент. Вот еще есть что-то. Ага. Это мокрое, все, нужно потушить, по идее. Ну, я приму, пожалуй, радикальные меры. Охренеть. Я вроде как крайние меры использовал. Надеюсь, все четко. Я его все ебал. Я не думал, что так получится. Я думал, что типа я постелю типа подушку какую-то из мокрой травы и все будет нормально. Оно вон как получилось. Я даже не думал. Я вообще краем глаза это увидел. Я вообще в сейчас в данный момент. Там до сих пор что-то щелкает. Ну, понятное дело, типа, это капец, это посмотрите сюда. Фу, я насквозь оно все. Охереть. Чтобы вы понимали, я максимально в шоке. Я не думал, что так будет. Я не хотел, чтобы так было. Но оно так случилось. Чего уж теперь. Тем более, в принципе, не так страшно, потому что это дом заброшенный. Вот. Он никому не нужен. Ой, подождите.
Я в ахуе. Я в шоке, ребята. Я... Ой. До сих пор что-то щелкает. Но я вроде все потушил. Все вроде потушил. Там вроде вон кирпичи. Так что если бы оно... Ну как прогорело, смотрите. То есть это была доска. Даже 2, по-моему. Или 3, сколько их тут. Ошалеть. Я же реально думал, что я типа, ну, какую-то подушку из травы, из мокрой травы сделаю, чтобы, ну, как бы ничего не случилось. Ну, я понимал где-то там, в глубине мозгов своих, что, как бы, огонь, ну, то есть эти угли, они подогреют траву, они ее могут поджечь, и тем самым может образоваться дырка. Я все это в голове понимал, но я не думал, что именно произойдет это. Понимаете, в чем прикол? Я не думал, что это произойдет. Я в шоке на самом деле. Я в шоке. Я не думал. Ну, блядь, глупо, да, говорить, что я не думал, когда я думал. Не знаю. Судите сами. Напишите в комментариях, что вы вообще думаете по этому поводу. Честно, я обосрался. Я обосрался, что я сейчас вместе с этим полом уйду вниз. Да, там типа воздушная подушка там какая-то есть. Но сам факт того, что я мог, в принципе, реально уйти прям с этим всем вниз. Это ужас. Я, конечно, все понимаю, но без него стало очень холодно. Очень холодно стало, я уже думаю, блин, новый что ли развести, блин, угли-то есть. Но с другой стороны, я сейчас уже туда-сюда и буду собираться домой. И слышу, как будто бы дождь почти закончился. Ну, закончился? Ну, как будто бы, да, реально, действительно. Так чисто накрапывает. Не, ну это, конечно, да, это я не спорю, это пиздец. Вот там трава валяется, которую я туда накидал. Но это ужас, да. Но я не думал, что так получится. Короче, меня немножко уже отпустило, я уже не в шоке, я уже понимаю, что произошло, и мне уже прохладно, потому что я потушил вот эту тему. Я понимаю, что произошло, и напишите, пожалуйста, в комментариях, что вы думаете вообще по этому поводу, и стоило ли мне вообще проводить вот так время и делать вот такое вот, стоило ли мне делать? Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, и мне будет интересно почитать, я все комментарии читаю, я уже в этом видосе неоднократно это говорил. Вот. Я уже на самом деле замерз, потому что между предыдущим кадром и этим прошло достаточное количество времени. Вот. Сейчас я, наверное, буду закругляться, буду идти домой, монтировать видос, наверное. Ну, если вам видос понравился, поставьте, пожалуйста, этому видео лайк. Прокомментируйте. У вас по-любому осталось какое-то мнение касательно этой ситуации. Вообще, что вы вообще думаете? Может быть, я балбес, может быть, я молодец. Пишите, я все читаю, все вижу. Вот. На этом мы с вами прощаемся. Вы были на канале Onyx 2.0. С вами был я, Серега. Всем до скорой встречи и всем пока.